Откройте, пожалуйста, вашу Библию, послание Ефесянам. Послание Ефесянам, 4 глава, 17 по 24 стихи. Я не знаю, у нас чудесное помазание исцеления на этом месте сегодня. Бог продолжает исцелять. Бог исцеляет пальцы сегодня. Бог исцеляет, флатостоп или как называется. Да, Бог исцеляет у кого есть эта проблема. И другие вещи Бог продолжает делать. Просто отдыхайте в Его присутствии. Чудный Господь, аллилуйя. Well, Ефесянам 4:17 по 24 стихи. Поэтому я говорю и заклинаю Господом, чтобы вы более не поступали, как поступают прочие народы, по суетности ума своего, будучи послащены в разуме, отчуждены от жизни Божьей, по причине их невежества и ожесточения сердца их, они, дошедшие до бесчувствия, предались распутству, так что делают всякую нечистоту, ненасытимостью. Но вы не так познали Христа, потому что вы слышали о Нем, и вы в Нем учились, так что истина в Иисусе. Отложить прежний образ жизни ветхого человека, изливающего в обольстительных похотях, а обновиться духом ума вашего и облечься в нового человека, созданного по Богу, праведности и святости истины. Дорогие мои, я хочу вам сказать сегодня, что есть разница между миром и церковью. Есть разница между людьми, которые живут в миру, и людьми, которые живут в церкви, которые служат Господу и живут по Слову Божьему. Есть разница, и я вам скажу, эта разница уподобится два мира. Это два разных мира. Абсолютно. Один мир – жизнь мирская, другой мир – жизнь церкви. И Библия говорит нам, что мы не так познали Христа. Итак, я проповедую сегодня на тему «Не так познали Христа». Не так познали Христа, Иисуса, значит. Не так познали Иисуса. Не так познали Христа. 17 стих говорит нам: поэтому я говорю и заклинаю Господом, чтобы вы более не поступали, как поступают прочие народы, по суетности ума своего. Потому что мы другой народ, потому что мы живем в другом мире. Библия говорит нам, мы знаем, что Библия – это Слово Божие. Аминь. Вернее, Бог говорит нам, и в сильном выражении слова говорит: я заклинаю. Не советует нам, не то, что Он советует нам, не то, что Он умоляет нам, не то, что Он говорит нам можно, можно нет. Но Он заклинает, Он умоляет, Он просит нас, Он почти заповедует нам. Я говорю и заклинаю Господом, чтобы вы более не поступали, как поступают прочие народы, по суетности ума своего. В Киеве, как вы думаете, много людей живут? Больше 3 миллионов, может быть около 4 миллионов. А сколько из вас знает, что большинство из них не в этом зале сейчас?
И большинство из них не знают Христа. И поэтому Бог их называет, вы знаете как? Проще. Проще. Бог называет их проще. Теперь проще – это люди, которые принадлежат миру этому. Это люди, которые не знают того Христа, кого мы познали. Это люди, которые, как мы с вами раньше, все еще живут в той старой системе, в которой мы с вами раньше жили. Это те люди, которые еще не пережили ту чудесную встречу с Господом, которую ты и я пережил. Это люди, которые еще не руководствуют своей жизнью Словом Божьим. Это люди, которые еще не склонили свои колени перед Иисусом. Они еще ему не сказали: Господь, я уже не я живу, но ты живешь во мне. Это люди, которые еще живут, вы знаете, как? По одному общему принципу. 17 стих говорит нам, как люди, которые еще не приняли Иисуса, живут. Библия говорит, проще эти люди, проще называется их, Библия, они живут по суетности ума своего. Заметьте себе это выражение. Всякий человек, кто еще не принял Иисуса Господом. Я забыл вам сказать, извините, я первый, Бог мне сказал во время молитвы, я просто не успел это говорить. И я вижу, что есть многие люди, которые пришли сюда сегодня, и вы зависимые. Сегодня особенно Бог очень прикасается к вам, вы колитесь. Есть некоторые люди, которые колятся. Есть некоторые люди, которые пьют, независимые. И даже один человек, из-за того, что он колется, он уже разрушил свое здоровье. И у одного человека уже почки, дыхательный аппарат уже, легкий уже еле-еле работает. Из-за зависимости. Но вы знаете, мы не смеемся над вами, просто Иисус говорит, что Он знает вас по имени, и Он здесь, Он привел вас сюда сегодня, и Он хочет вас освободить. Так что в конце служения вы можете просто выйти в смирение и говорить: Господь, я готов, чтобы ты освободил меня. И Он это сделает. Вот мы говорим о том, что все прочие вне церкви, вне Слова Божьего, вне Христа, живут по одному принципу. Они живут по суетности ума. А кто стоит за суетностью ума, мы это знаем. Алло, вы слышите меня? Дело в том, что они думают, что они живут по суетности ума своего. Но на самом деле, за всякой суеты стоит дьявол. Вы слышите меня? За всякой суеты стоит дьявол. Это дьявол автор суеты. И суетность ума своего, почему Бог говорит, что это суетность ума каждого человека? Потому что рандеву или арсенал дьявольского сражения находится в уме человека. Это дьявол управляет, как бы дистанционным управлением умом. Людей неверующих. Это не осознают, даже не догадываются. Даже многие из них, будучи в руках сатаны крепко, говорят, они вообще отрицают сатаны, что его нету. Потому что дьявол-то уже ослепил. Потому что если они будут знать, что они же будут бороться и драться от него. Даже когда они знают, что дьявол есть, они его не принимают всерьез. Вы видите, что дьявол делает? Чтобы человек мог надеяться на себя. Ты говоришь ему Бог, он говорит: нет, я сам свой Бог, я сам, я. Что это такое? Суетность ума. А что такое суетность ума? Это именно тот аппарат, тот дистанционное правление, которое дьявол использует,
чтобы управлять человека, так, чтобы они не пошли за Богом, так, чтобы они думали, что они управляют самим себе, а на самом деле под управлением сатаны. Он говорит я. Он думает, мыслит. И говорит я мыслю, я. Ума зависит и полагается на своего ума. Это человек, люди, которые так поступают, это уже доказательство вам. Вам не надо откровения, чтобы познать таких людей. Они относятся к группе проще. Вы поняли? Это значит, эти люди крепко держатся за сатаною. За сатватьмой. Потому что Ефесянам 2 говорит нам, что есть князь господствующего в воздухе, который правит этим миром через ума, через суетность ума. Аминь. И Бог говорит, что эти люди прочие, они имеют поступать схожи. Да, кто-то хуже, чем другого. Но в принципе, они поступают одинаково. Аминь. Есть способы, есть стили жизни, которые определены для этих прочих. Они обязательно, как правило, живут одинаковые. Они живут, как они считают, им нужно жить. То есть нету кодекса для них, нету как бы слова Божьего, которое бы корректировало их. Они не живут по слову. Они могут быть религиозными, вы слышите меня? Но они не живут по слову. То, что делает человека прочим, или войти в число прочим, это не в какую церковь он ходит. Вы слышите? Это то, как он поступает. Живет ли он по слову или нет. Человек может быть религиозным. Ходил в церковь с утра до вечера. Но поступать точно такой же, как прочие поступают. Видите, какая разница? А что делают прочие? Галатам говорит там. 5 глава 19 стиха. 19 по 21 стиха. Они делают всякие. Даже в этом же месте, которое мы читали, Библия говорит нам, что как они поступают, они делают всякую нечистоту, ненасытимостью. Вы слышите, как прочие поступают? Они делают всякую нечистоту, вы можете это найти в Ефесянам там, 4:19. Делают всякую нечистоту, ненасытимостью. Ты скажешь, нет, слава Богу, я никого не грабил, я никого не обманывал, я не колюсь, и я не пью, я нормальный человек, никого не обижаю. Но дело в том, что в каждом из этих неверующих есть своего рода нечистота, которой они занимаются. Если не блуд, может прелюбодеяние, если не прелюбодеяние, значит курение, если не курение, значит плохое слово, сквернословие, если не сквернословие, значит водка, если не водка, значит сприца, если не сприца, значит просто плохие мысли в голове. Есть разные вещи, которые эти делают, потому что они не во Христе Иисусе, потому что они не освобождены от мира сего. И когда они это делают всякую нечистоту, ненасытимость. Это доказательство, что они живут по суетности ума. Или они гонятся за деньгами, и все. По суетности ума. Ум толкает их. Дьявол толкает их через ум. Поэтому Павел говорит нам в 17 стихе, что поэтому я говорю и заклинаю Господом, чтобы вы более не поступали, как поступают прочие. Я заклинаю вас, чтобы вы более не поступали, как поступают прочие. Почему? Потому что прочие поступают без Христа. Мы тут поступали так раньше. И
Liko, тоже для нашей плоти, продолжали делать то, что мы всегда делали. Вы знаете? Но он говорит, я заклинаю вас больше так не поступать, потому что сейчас вы имеете в вас Иисуса Христа. И мы подражаем Иисуса Христа. Мы следуем за Иисусом. Мы поступаем, как Иисус бы поступал. Мы позволяем Иисусу жить свою жизнь через нас. Поэтому он говорит, заклинаю вас не поступать более, как поступают прочие народы, по суетности своего ума. Люди остальные могут быть руководимыми, потому что они думают и видят. Но мы с вами, Библия говорит, Римлянам 8:13, что все водимым Духом Божьим суд сыны Божьи. То есть, все дети Божьи, вы слышите меня? Будут водимыми не суетностью ума. То есть, не свой ум будет управлять ими. Не своего я будет управлять ими. Но дети Божьи будут управляемыми, во-первых, Духом Божьим. Вот то, что производит разницу между миром и церковью, между народом Божьим и прочими народами. Прочие народы, они не знают этого, но они управляемы своей головой, своим умом. Поступают, как они считают нужно. Вы слушаете? Но на самом деле, точно так же, как есть Дух Христов, Дух Святой, который управляет верующих, точно так же есть Дух мира сего, Дух злой, который управляет неверующих. Дух злой не приходит, что вот я Дух злой, пойди за мной. Нет, не видно его. Но все равно он есть. Вот, точно так же, как вы не видите Духа Святого. Но все равно он нас ведет, правда? Вот. Дух Святой ведет нас через нашего сердца и через Слово Божие. А Дух мира сего ведет людей через суетности ума. Поэтому, если ты хочешь кого-то подражать в своей жизни, знай, точно, будь уверен, что я могу подражать кого угодно в церкви, только не те, которые поступают как прочие. В принципе, мы должны подражать только Христа Иисуса. Так что, когда вы знаете, почему Бог нам это говорит? Потому что они окружают нас. Везде, куда мы не пошли, мы видим прочих. На работе неверующие, дома неверующие, везде. И Бог говорит, не поступай, как они поступают. Потому что ты знаешь, чем они водимы. Кто управляет суетностью ума. Ты не поступай, как они. Не поступайте, как они. Они ведимы суетностью ума, мы водимы Духом Святым. Еще одно очень интересное факт, то, что говорит Павел, 20 стих. Я бы хотел остановиться на этом. Здесь Библия говорит нам, давайте начнем 19 стиха, 19-20 стих, Ефесянам 4. Они, дошедшие до бесчувствия, предались распутству, так что делают всякую нечистоту, ненасытимостью. Но вы слушаете меня? Но вы, мы другие люди, видите, какая разница? Но вы не так познали Христа. Следовательно, мы должны жить, как мы познали Христа. Они живут, как они хотят, по суетности ума, делают всякие нечистоту, несытимостью, но вы не так познали Христа. Это второй способ, как мы будем водимым. Верующий человек должен жить и быть водимым по тому, как Иисус
жил. Потому как вы познали Христа. То, что мы познаем Христа, по мере того, как мы познаем Его, по той мере Его жизнь должна стать нашей жизнью. Вы не так познали Христа. По-английски мне нравится перевод, который там лучше. Там в один перевод, который у меня есть, вы не так познали Христа, переводится как вы не так учились быть как Христос. Другой перевод. Вы не так учились быть как Христос, как Иисуса Христа. Значит, когда мы познаем Христа, мы учимся быть как Он. Вы не так научены быть как Он, как Иисуса Христа. Это значит, как только что мы познаем Его, но по мере того, как мы познаем Его, по мере того, Он становится Его личностью, становится нашей личностью. Его характер становится нашим характером. И вы знаете, что нет ничего схожего с характером у мира с его характером Иисуса. Ничего схожего. Аминь. Но мы можем поступать как Иисус, потому что мы имеем Дух Христова в нас. Иисус живет в нас. Это для нас теперь не трудно, мы просто позволяем Иисусу, мы просто отдаемся Ему, говорим, Иисус, живи через меня, и мы следуем за Ним. Но ты никогда не сможешь следовать за Иисуса, если ты не будешь познавать Его. Ты никогда не сможешь быть как Иисус, если ты не будешь знать, каким Он был вообще-то. Поэтому познание, Иисус становится, характер Иисуса становится твоим характером, поступки Иисуса становятся своими поступками по мере того, как ты будешь познавать Иисуса. Если ты не будешь знать, что Иисус исцелял больных, Его характер исцеления не будет в тебе. Его свойства исцеления не будет в твоим свойством. Если ты не будешь знать, что Иисус жил над грехом, Его свойства жизни над грехом не будет твоими. Так что мы познаем Иисуса, чтобы быть как Иисус. Аминь. Библия говорит, вы не так познали Христа. Мы должны жить согласно того, как мы познали Христа. Согласно тому, как Иисус сам жил. Аминь. И дальше говорит, отложить прежний образ жизни ветхого человека, истлевающего и в обостительной похоти, и обновляться духом ума вашего, и облечься в нового человека, созданного по Богу, в праведности и святости истины. Наш новый человек, мы жили как остальные люди, мы имели ветхий человек. И Библия говорит отложить. Мой учитель по украинскому языку и по-русски мне говорит, что отложить это не может быть точный перевод. Потому что на украинском лучше перевод. Там как бы откладывать, по-моему. А? Выкладывать. Значит, отложить вроде бы обозначает положить на время и вернись к нему потом. Теперь вы познали Христа, правда? Иисус Христос должен жить в вас и обладать силой. Он обладает этой силой, но позволить Ему, вы должны были позволять Иисуса жить через вас Его жизнью. А Его жизнь порабощает. Жизнь Христа унижает. Жизнь Христа разрушает ветхого человека. Я повторяю еще раз. В каждом из нас живет Иисус Христос. Хочешь ли ты это? Не хочешь? Если ты уже принял Его, покаялся, хочешь слышать, нет, Он живет в тебе, в твоем сердце. И Он не только внутри тебя, Он возле тебя. Он здесь. Если ты хочешь противостоять твоего ветхого человека, всякий раз, когда твой ветхий человек, эта борьба происходит, восстает против тебя, просто стань, говорит, Иисус, все, ты живешь во мне, ты возле меня, прояви себя.
wykluczyć sobie swojego ja od wozem sorodu i постоянно мы должны это делать. Позволять Иисуса жить через нас. Тогда мир наполняет ваше сердце, вашу жизнь. Только Иисус может противостоять ветхому человеку. Не забудьте это. Я повторяю еще раз. Только Иисус в вас может помочь вам преодолеть ветхого человека. Поэтому Иисус, Бог говорит нам, вы познали Христа. Мы познали их не так. Значит, когда я был во плоти, я жил в ветхом человеке, я не знал Христа так. Поэтому я делал эти вещи. Но теперь я познал Христа. А я его познал не так. Иисус, я нигде не считал, что Иисус Христос делал те вещи, которые я делал. Поэтому личность Иисуса, его свойства поражает, унижает и разрушает ветхого человека. Выключи себя, потому что если ты будешь думать о себе, суетность ума подойдет к тебе. И начнешь через свой ум сказать тебе, о, ты такой слабый, ты такой, через ум. Вы слушаете? А кто живет по суетности ума, то проще. А мы живем по Духу Святому, мы живем во Христе Иисусе. Мы просто живем во Христе Иисусе. Хорошо, мы уже это выяснили. Теперь также посмотрите 18 стих. Очень интересно. 18 стих говорит нам, почему неверующие, прочие так живут. Не только потому, что дьявол управляет ими, но главная причина в 18 стихе. Будучи помрачены в разуме, они отчуждены от жизни Божьей. Вы видите? Факт и причина, почему любой человек не верует в Бога, почему люди поступают по суетности ума, это потому что они отчуждены от жизни Божьей. Вы понимаете меня? Если ты покаялся, и ты перестал ходить в церковь, ты перестал читать Библию и молиться, ты тоже будет отчужден от жизни Божьей. А ты уже приобрел жизнь Божью, но ты можешь самого себя отчуждать от жизни Божьей, если ты перестанешь питаться жизни Божьей. Насыщаться Христом. Вот. Люди, которые поступают как проще, и ты начнешь тоже поступать как проще. Ты обнаружишь, что ты сам продолжаешь делать те вещи, которые ты раньше делал. Почему? Потому что ты отчужден от жизни Божьей. Поэтому Бог говорит, не поступайте как они, потому что они вообще отчуждены от жизни Божьей. Если тут они во Христе Иисусе, мы не имеем права подражать ничего, то, что они делают. Потому что они пострамлены в уме, они отчуждены от жизни Божьей. Но мы с вами живем жизнью Божьей. Во Христе Иисусе ты имеешь жизнь Божью. Что такое жизнь Божья? Жизнь Божья – это жизнь полна любви. Библия говорит нам 1 Коринфянам 4:8, 1 Иоанна 4:8, что кто не любит, кто не знает Бога, ибо Бог есть любовь. Жизнь Божья. Представляй себе, Иисус живет в тебе. Аминь. А Иисус, Библия говорит, Евангелие от Иоанна 1:18, что никто не познал, не видел Бога никогда. Никто никогда не видел Бога, но кроме единородного Сына Божия, Иисус Христос, Он явил Его. Вы видите, что Бог говорит? Иисус Христос, Он явил Бога. Иисус Христос явил жизнь Бога. Он явил не только жизнь Бога, Он явил Бога полностью. Значит, в Иисусе есть жизнь Божья. Если в Иисусе есть жизнь Божья, а Иисус где сейчас? В нас, с нами. Если Иисус живет в нас,
Me priele Isusa, znaje Mesias priele жизнь Божья. Что значит жизнь Божья? Жизнь Божья – это жизнь в любви. Это мы ходим ликуя, радуясь. Мы идем ликуя и танцуя. Есть такая песня. Мы идем ликуя и танцуя, потому что мы имеем жизнь Божья. Иногда нам надо репетировать это. Я это делал, наверное, десятки раз в день, в сутки. Я представляю себе Иисуса, который во мне. Я знаю все то, что Иисус есть. Это жизнь Божья, Бог со мной. Я не могу оторваться от Него. Тогда я чувствую помазание Его сильнее, чем когда-то. Аминь. Жизнь Божья есть жизнь любви. Жизнь Божья есть жизнь силы. Знамения и чудеса. 1 Коринфянам 4:20 говорит нам, ибо Царство Божье не только в слове, а и в силе. Жизнь Божья есть жизнь в силе. Жизнь Божья есть жизнь сострадания людям. И жизнь спасения, провозглашения. От Матфея, Евангелие от Матфея, 9 глава, 36-38 говорит нам, что Иисус взглянул, смотрел на толпы народа. И Он жалился над ними. Все то, что Иисус делал, показывал нам и Бога. Явил жизнь Бога. Это сострадание. Жизнь Бога – это сострадание. И мы живем в жизни Божьей. Аминь. Это значит, наша жизнь должна быть полна сострадания. Наша жизнь должна быть полна любви к людям. Наша жизнь должна быть полна полезности всякой. Наша жизнь должна быть полна силы Божьей. Я просто иногда стою, я опустошаю себя, своего я. Я опустошаю Sunday, я выбрасываю Sunday, я наполняю просто силой Божьей. Иисус, ты во мне наполни меня. Просто наполняй меня. Я бросаю меня, я понимаю жизнь, потому что я соединен своей жизнью. Я ищу реальность своей жизни, реальность твоей любви. Жизнь полная любви, жизнь полная победы, жизнь полная благости Божьей, жизнь полная сострадания к людям, жизнь полная помазания Духа Святого, жизнь полная любви к погибшим, желание спасать их. Аминь. Это есть жизнь Божья. Это лучшая жизнь. Это называется Зоя. И это жизнь, которая не заканчивает моя жизнь. Жизнь Божья приносит веру Божью. И Библия говорит, эти люди прочие, не поступайте как прочие, которые отчуждены от жизни Божьей. Вы понимаете меня сегодня? Потому что мы не так познали Христа. Если ты познал Христа, ты познал жизнь Божью. И цель твоей жизни должен быть так, чтобы жизнь Божья стала своей жизнью. Чтобы ты проявлял людям, миру, жизнь Божью. И тебе не надо стараться это делать. Тебе просто надо позволить Христу Иисусу, Христа Иисуса, который живет в тебе, жить свою жизнь через тебя. Ты нуждаешься, чтобы проявить любовь. Ты говоришь, что я не могу любить. Ты просто позволяй жизнь Божью проявить его любовь через тебя. И ты хочешь проявлять Божье сострадание, позволь Иисусу проявлять его сострадание. Ты хочешь позволять, ты хочешь силе Божьей, позволяй Иисусу проявить его силу через тебя. Понимаете меня? Не поступайте более как прочие, которые поступают по суетности ума. Мы не так познали Христа, ибо то, что мы познали Христа, это жизнь Божья. Вы ревнуетесь по жизни Божьей? Вы представляете себе, что такое жизнь Божья? Если вы не представляете, представляете себе Иисуса Христа, когда Он ходил, все то, что Он делал. Это жизнь Божья истекала через Него. Вот все то, что Он давал людям, это то, что жизнь Божья дает. Жизнь полной силы, полной энергии. Жизнь Бога. Не кончаемая жизнь. Жизнь излияния, радости, мира, праведности.
Поэтому это 24 стих говорит нам, чтобы мы облечься нового человека, который создан по Богу. Видите? По Богу, по образу Бога. Потому что мы приняли Иисуса, и Иисус дал нам жизнь Божию, значит, мы созданы сейчас по Богу. Закройте ваши глаза и преклоните вашу голову. Поговорите с Отцом. Просто скажите Ему: Господь, я хочу поменьшить себя. Я хочу поменьшить Андрея. Я хочу вообще, чтобы я не был уже никто. Чтобы меня не было здесь. Я хочу, чтобы твоя жизнь начала проявляться через меня. Каждый поговорите с Богом. Лично от себя. Я нуждаюсь в твоей жизни. Оно уже в тебе. В твоем духе уже есть жизнь Божья. Позволь эту жизнь появляться через тебя. И скажи Иисусу: Иисус, ты живешь во мне, прояви свою жизнь полностью. Твое сострадание, твою любовь, твою силу, твое знамение, твое дерзновение, твою власть, твоя жизнь через меня. Поэтому я не хочу поступать больше, как проще. Но чтобы Христос Иисус жил во мне, проявлялся во мне и прославился во мне. О, мы благодарим Тебя, Господь, за Твою жизнь. И видите, я просто вижу сейчас, что сила Божья проходит через многие из вас. Многие люди, вы просто ощущаете силу Божью сейчас проходит через вас. Я попрошу вас просто, представьте Иисуса перед собой. Вы можете держать Его, вы можете положить свою голову Ему на плечо. Но Он возле вас, Он с вами. Впитывайте Его силу. Впитывайте Его жизнь. И позвольте эту жизнь стать своей, вашей жизнью. Чтобы меньше было вы. Иоанн Креститель говорит, чтобы я уменьшился, но чтобы Он увеличился. В тебе, в моей жизни, Иисус, я хочу уменьшаться. Каждый день. Я хочу уменьшаться своего «я». Но чтобы ты увеличивался. Один на один, лицо к лицу. Просто открой свое сердце Господу. И скажи Ему также, что ты не очень контролируемый своим разумом, как мир. Я не хочу поступать по суетности ума Божия. Я отлагаю, я свергаю себе этого ветхого человека. Хочу быть водимым полностью Твоим Духом. Господь, я прошу, чтобы Ты сам сегодня вооружил, укреплял своего народа, чтобы каждый из нас стал могущественным в Тебе, именно во Христе Иисусе. Чтобы жизнь Христа Иисуса стала нашей жизнью, чтобы мы начали проявлять Иисуса. Точно так, как Иисус пришел и явил Бога Отца, чтобы мы начали каждый явил Иисуса. Явить Иисуса в нашей жизни. Ты, Иисус, ты пришел и ты явил Бога Отца миру. Мы хотим явить Тебя сейчас. Через нас, Господь, прояви себя. Дух Святой, ты пришел для этой цели, чтобы через нас проявлять Иисуса миру. Мы доверяемся Тебе, Господь, что Ты это сделаешь. И Твоя жизнь стала нашей жизнью. И люди, которые придут в контакт с нами, будут благословлены, потому что они встретились с Тобой. Мы благодарим Тебя, что Ты уже услышал нашу молитву. Ибо мы молимся во имя Иисуса.